прошлой осенью я чуть не умерла. Предыстория. Мамашка собиралась на тусовку с своими подружками, но тут мне резко стало плохо. Сначала я вся затряслась, потом мне изо рта пошла пена. Она подумала, что я опять переела палок, и скоро все пройдет. Но на следующий день ситуация усугубилась. И тогда они с папашкой быстро повезли меня в ветеринарку. Врачи сказали, что у меня пироплазмоз из-за укуса клеща. Они взяли кровь, всадили мне 8 уколов и отпустили домой. После этого они еще несколько недель мучили меня всякими инъекциями. А потом выяснилось, что у меня проблемы с печенью. Лечение длилось долго, я чудом выкарабкалась. Ветеринары сказали, что защита от клещей должна быть круглогодичной. Теперь мамашка мучит меня каждый день каким-то спреем и раз в 3 месяца пихает мне в горло таблетку. Но говорит, что это для моего же блага. Ну, конечно, лучше уж спрей потерпеть, чем опять несколько месяцев будет мне эти уколы в бляшки тыкать. Артикул забирайте в описании, потому что не все такие счастливчики выкарабкаются после укуса клеща.